Nostalgie. Je reprendrai le chemin des larmes pour voir si le vent a tissé un abri sous les palmes chaudes, près du doigt au toit rouge. Je cueillerai les pétales éparpillés le long des venelles d'ombre aux senteurs de cannelle. J'irai voir la nuit sous la lune écornée, attendre au creux des mythes les pourfendeurs de mots. Puis l'aube nomade imprimera ses pas sur le bruissement troublant d'apparitions complices du silence. Merci. Называется «Ностальгия», «Ностальгия». Я вновь пойду по дороге слез, чтобы увидеть, соткал ли ветер покров под прокаленными пальмами в селении с красными крышами. Я буду собирать разбросанные лепестки на тенистой улочке с ароматом корицы. Я хотел бы испить ночь под безрогой луною, дождаться, когда в пригоршне мифа все слова разобьются в дребезги, и потом кочующий рассвет оставит свой след на легком шорохе, волнующем сознании, и снова будет тишина, сообщница луны. Pas de problème. Второе стихотворение я сначала, просто чтобы вы были в курсе, «Mon plat pays», вы это, может быть, знаете по песням Жака Бреля, «Моя низменная и плоская страна», то есть стихотворение о Бельгии, в которой эта мадам Агисси живет уже давно. Спасибо. «Mon plat pays. Avec le plat pays, c'est une histoire d'amour, de séduction, des teintes argentées que prend le paysage entre deux cavalcades de nuages gris. Hiver comme été, ils sont maîtres du temps, nous laissent pantois de ne pouvoir prévoir l'atmosphère de saison pour nos agapes champêtres. Avec le plat pays, c'est une histoire d'amour sans cesse recommencée pour subvertir la nostalgie, les regrets à la traîne, les mirages du bonheur. Le vertige du matin succombe à la patience d'explorer les séquestres, la moquerie des sourcilleux, avares de paroles amènes, la fidélité et blessure. D'un exil à l'autre, partageons le voyage, l'allongement de l'ombre en remontant la source. Loin de captures précaires, affrétant le désir, la puissance d'espérer en des commencements. Merci bien. Мой низменный край. С этим низменным краем моя история любви и обольщения имеет серебристый оттенок, который приобретает пейзаж между двумя кавалькадами серых облаков. Зима и лето и зима, они хозяева погоды, и зачастую нас приводят в растерянность невозможностью предвидеть все капризы времени года для наших пирушек на природе. С этим низменным краем моя история любви каждый раз начинается сызнова, чтобы избежать ностальгии со шлейфом разных сожалений, а также иллюзии счастья. Юношеское головокружение уступает место терпению в изучении секвестров и недовольных насмешек тех, что скупы на приветливые слова, тех, кому моя преданность оскорбительна. Из одного изгнания в другое совместно путешествуем. Тень увеличивается по мере приближения к источнику света. Вдалеке от надежных ловушек фрахтуем желания и способность еще надеяться в своих началах начал. Спасибо.
Я приглашаю к этому микрофону Изабель Белецки из Бельгии, которая...